Доброго дня, дякую всім, хто прийшли. Сьогоднішня наша прес-конференція присвячена події, яка відбудеться в Тернополі 18, 19-20 вересня. Це подія сама по собі є в принципі унікальною для нашого міста Тернополя, тому що ця подія об'єднає навколо себе людей, які представляють ті сфери економіки, ті сфери життєдіяльності нашої держави, які, в принципі, є провідними локомотивами в розвитку нашої держави, і, в принципі, вони є тими сферами, які на сьогоднішній день ну, ще, напевне, тримають нашу державу на плаву. Це сфера IT і сфера сільськогосподарського виробництва, агропромислова сфера. На сьогоднішній день це подія буде. Мати назву, Хакатон. Ця тема Хакатону буде присвячена реалізації IT-рішень для агропромислового сектору. Коли я узнал про цей Хакатон, то це насправді самом деле это большой, очень сильно большой вызов в этой сфере, в аграрной сфере. Вызов в аграрной сфере на самом деле. Честность. Очень много мелких компаний, которые пытались создать какие-то проекты в сфере в аграрных, IT-проекты. И ни у, одного, ни у кого не получилось, потому что не было полной команды. И этот Хакатон может помочь этим же всем проектам, я считаю, что реализоваться полностью. То есть на самом деле ну, проекты есть, они существуют. Все, что вот, будут буду здесь искаться, все, все выходы из сложных ситуаций для фермеров, они уже есть, просто они не сделаны, они не доделаны, они не развиты. Хакатон поможет этому. Они придут с этим проектом, расскажут и поможут. И что могу сказать, почему, допустим, сильный вызов, потому что, ну, вот на примере, да, вот, три страны, которые в аграрной сфере очень развиты в мире, это Россия, Америка и Украина. Среди них Украина третий месяц, естественно. Да, Америка первая, вторая Россия. В Америке, я думаю, что уже есть, уже есть выходы. В России нету, потому что никто не хочет заниматься этим. Если есть, то это одиночки, которые... Ну, никто не хочет этим просто развивать, никому не интересно. Потому что мало кто понимает масштабность этих проектов. Никто не понимает масштабность. Я, например, уже знаю, что это такое. Потому что я уже, когда начал делать, я, я думал, тоже маленький. Но теперь понимаю, что это просто... это это, это крупнее, чем любой либо проект, не знаю, любая сфера, которая у нас есть на Украине. Это самый огромный. И если на Украине сделается, ну, ни в одной стране нет решения, именно соединение IT и сельского хозяйства, ни в одной стране. Возможно, в Америке, если еще раз повторю, я не знаю честно. Но я уже делал анализы и в России, и в Казахстане, и в Беларуси, и в Польше, и в других странах делал анализы. Нашел один проект только в Болгарии, и нигде никто больше ничем не занимался. Пытались, но не дошло. Я знаю, что здесь это получится в любом случае. Для этого я сюда пришел, чтобы помочь этим людям, которые будут со своими проектами. Потому что я знаю потребность людей в сфере сельского хозяйства, я знаю их психологию, я знаю, как им правильно донести информацию, грубо говоря, как развить, именно развить именно эти услуги услуги, помощь, ну все, чтобы они, фермеры поняли, что им это нужно, что они с помощью этих всех услуг, они получат только прибыль, и только прибыль потому что они только к этому идут.